Этот камин мы установили в городе Молодечно, точнее в Лебедево 3 года назад. Пользуются этим камином практически ежедневно. Зимой используют его для отопления, осенью, весной, даже летом используют его просто для красоты. Как он выглядит? Идеально. Практически так же, как в первый день его установки. Викинг Люма 4. Комбинированная печка. Сталь, чугун, вермикулит. Практически не требует обслуживания. За 3 года нужно будет разве что поменять уплотнительный шнур один. Все остальное, в том числе и вермикулит, в идеальном состоянии. Печь, дымоход, работа, материалы для монтажа, сколько все это стоит под ключ. Степан знает, присылайте проекты своих домов, я посчитаю и вышлю вам обратно подробную смету.